Здравствуйте, меня зовут Серафим, интернет-магазин Шапани. Мы занимаемся реализацией автохолодильников бренда Alpicool по всей России уже как 3 года. Сегодня я хочу вам рассказать про холодильник Alpicool CF45. Это переносной холодильник-морозильник с мощным бесшумным виброустойчивым компрессором. Объемом 45 литров, он двухкамерный, одна камера 36 литров, другая камера 9. Морозит до минус 20 градусов. Давайте его откроем и посмотрим детальнее, как он выглядит. Так, упаковка. Пленка. Так, сам холодильник. Он не тяжелый, весит 12 килограмм 300 грамм. У него идет верхняя крышка открытия в бок. Положено 2 камеры. Вот одна большая на 36 литров. Она идет с сеточкой. И камера на 9 литров. Здесь имеется подсветка, хороший уплотнитель. Защелкой такой, то есть очень хорошо закрывается. Пластик такой плотный, не маркий. Сверху есть углубление для того, чтобы поставить какие-то стаканы, банки, бутылки. Само управление осуществляется с дисплея, на котором можно регулировать саму температуру. Подключение у него идет 3 варианта питания. Это на 220 вольт от евророзетки и от прикуривателя 12 вольт и 24 вольта, соответственно. В комплекте также есть, сами вот эти как раз адаптеры, то есть с блоком питания, вот как раз евровилка и штекер на прикуриватель. Внутри инструкция полностью на русском языке. Далее, как мы любим проводить серию экспериментов с холодильником, то есть мы опять засечем время его заморозки, проверим, действительно ли до минус 20 он морозит, и попытаемся показать вам наглядно, сколько туда чего может влезть, чтобы вы представили себе объем. Давайте сначала смотрите про эти углубления, то есть берется бутылка, да, поняли, да, о чем я имею в виду. Значит, открываем его, берем, 2-литровую бутылку, вставляем, она, конечно, встает полностью. 1,5-литровая, также она встает, конечно, полностью. Литровая бутылка, она причем помещается в камеру, которая 9 литров. И пол-литровая также, очень удобно. Какой-то такой объем. Давайте сейчас его подключим к сети 220 вольт и проведем эксперимент. Посмотрим, за сколько по времени он заморозит до минус 20 градусов. Для эксперимента у меня есть термометр. Сейчас у нас в помещении плюс 26 градусов. Мы его положим вовнутрь, включим, поставим на дисплее минус 20, засечем время, посмотрим, сколько по времени нужно для этого. То есть берем штекер, вставляем и в розетку. Так, все, дисплей у нас загорелся. Нажимаем кнопку Power. Все, он включился. Заработал компрессор. Кстати, расположение компрессора у него вот тут вот снизу. Так, все, выставляем, значит, температуру минус 20 градусов. Берем термометр и кладем его, я, конечно, думаю, в большую камеру. И все, закрываем его и засекаем время. Поехали! Так, вот у нас прошел час. Давайте посмотрим, какая температура, до какой он смог охладить. Минус 19 градусов. Эксперимент завершен, то есть у нас показывает здесь минус 19, на термометре показывает минус 19. Если вы хотите заказать данный холодильник, переходите по ссылке в описании. Гарантию на данный холодильник мы даем 1 год. Отправляем наложенным платежом компании SDEC. Что это значит? То, что вы, когда заказываете у нас, мы его отправляем, а когда он к вам придет, вы сможете его сначала открыть, посмотреть, а только потом уже оплачиваете. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые видео. Ставьте лайк, если вам понравился обзор, и колокольчик. Так что все, до свидания, до новых встреч!